Да, после того, как они настроил карбюратор, может проводиться даже на старой Итак, вон стройка. Я наверху. Поднялся сначала на ту горку, потом спустился, сюда поднялся. Думал, здесь площадка, а здесь такого ничего нету. Вот, поэтому сейчас выше поеду туда еще, посмотрю, что там. И буду учиться туда-сюда ездить. Торможение экстренная, с 20 км в час отрабатывать. Так, ну покатался я немножко, потормаживался, пытаюсь приучиться передним тормозом двумя пальцами тормозить, сцепление переключать двумя пальцами, пока первая и вторая передача. То под горку, то с горки, э -э, площадки тут как таковой нету, она есть, но она где-то в полутора километрах, я пока не готов ехать так далеко. Вот, и этот самый и в общем когда с горки спускаюсь вниз э, притормаживаю ну, тренируюсь усилия понимать задним тормозом и передним так плавненько по чуть-чуть вот ну и заодно клацаю поворотники когда там разворачиваюсь в конце пути так что так не, ну кататься нравится прям очень сильно. И скажу я вам, что если бы я умел ездить, я бы сейчас куда-нибудь на карьер бы поехал. Здесь рядом есть карьер очень классный. Вот, и там бы что-нибудь взял бы с собой какой-нибудь мешочек дров, пожарил бы касты какой на костре какие-нибудь сосиски, чисто пропутешествоваться. Но я думаю, что это так скоро и будет. Вот, так что такие дела. Очень удобно в экипе, ничем не обременяет абсолютно. Единственное, что может на коленнике немножко резинка давит, но я думаю, я этот вопрос решу. Не хватает мотоперчаток, почему-то они мне не пришли. Обязательно надо их будет купить. Вот э -э чувство уверенности больше, конечно, когда ты едешь в этом в экипе, намного больше. Вот и я покатался, все по чуть-чуть, постепенно. Сейчас еще кружок сделаю и буду ставить уже. На сегодня хватит. Все, на сегодня я накатался. Что для себя видмиты это зеркала никуда куда не годятся, они смотрят, как бы их не настраивал мне в локте. Навчився ну, почав звикати до неровностей, Благо їх тут багато, ямок. ямок і бугрів. Як мотоцикл себе веде, проїжджає по ним на якійсь скорості. Також трошечки вже тормозити що переднім що заднім тормозом. У нас тут є зрубані лежачі поліцейські, Я перед ними спеціально затормажував і переїжджав через них. Ну, как бы имитировав то, что там ел лежачий полицейский. Вот как-то так. Завтра вечером еще покатаюсь.